Ты дошел до финала, живой, но мертв внутри, а сердце бешено стучит. Всем привет, с вами Team Player. И у нас начинается дождь, а может быть затем гроза. Представляете? Вот, тут уже начало все топить. Хорошо, что парники закрыты. Я даже не знаю, как это показать. Там льет жестко. В общем, я вам засниму, когда будет что-то другое. Я не знаю. Смотрите. Это вот такой вот ливень отсюда. Вам вот здесь плохо видно, наверное. Но там ночи хороший. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a Belly of